Вот бы вместо Нового года, скажем, праздновать новый день. И не раз в году, а каждое утро, по велению души, без обильных попоек, обжорства и каких-то левых гостей. А с кофе в красивой чашке просто радоваться, что жив. Вот бы вместо 8 марта, скажем, праздновать день осмысленности, чтобы не про цветы с конфетами и не про борьбу со злом, а про то, чтобы хотя бы раз в год просто сесть одному и собраться с мыслями и понять, свое ли ты занял место и как тебе с ним повезло. Там, где есть правда, нет лжи, где была зима, жди весну. Если всегда праздновать жизнь, сил не останется на войну. Страха и зависти тоже нет, если живешь одним днем. Если зажжешь свой свет, тьма растворится в нем. О-о-о, о-о-о.